Лев, остановись на мгновение. 21 апреля уже открывает перед тобой дверь, которую ты не ожидал увидеть. Ты чувствуешь это странное притяжение? Как будто что-то зовет тебя сделать шаг. Это не случайно. Ты стоишь на границе между прошлым и будущим. И эта граница становится тоньше с каждой секундой. Судьба уже движется. Ты можешь заметить, как вокруг начинают появляться знаки, слова, люди, события. Все складывается в один узор. Лев, обрати внимание, это не совпадение, это приглашение. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется волнение. Не страх, а ожидание. Это знак. Что-то готово войти в твою жизнь. Ты можешь столкнуться с моментом, когда придется сделать выбор. Остаться в привычном или открыть новую дверь. Ты не готов, но ты уже стоишь перед ней. Ты можешь заметить, что прошлое начинает отпускать тебя. Ситуации завершаются, связи меняются. Это не случайно. Пространство освобождается. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется легкость, как будто груз исчезает. И это дает тебе силу. Судьба уже движется. Ты можешь столкнуться с неожиданным шансом. Он появится тихо, но изменит все. Лев, обрати внимание, не игнорируй его. Ты можешь заметить, что начинаешь видеть возможности там, где раньше были ограничения. И это расширяет твой путь. Это знак. Ты готов к новому уровню. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется смелость. Сделать шаг, без гарантий. Ты не готов, но ты уже двигаешься. Ты можешь столкнуться с моментом, когда поймешь, тебе больше не нужно ждать. Дверь уже открыта. Это не случайно. Ты искал этот момент. Ты можешь заметить, что начинаешь действовать иначе. Уверенно, осознанно. Судьба уже движется через тебя. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется ясность. Куда идти? Что оставить? Лев, обрати внимание. Это твой внутренний проводник. Ты можешь столкнуться с неожиданным подтверждением. Кто-то скажет нужные слова, и ты поймешь. Это для тебя. Это знак. Ты на правильном пути. Ты можешь заметить, что начинаешь отпускать сомнения. Они больше не держат тебя. И это освобождает. Ты не готов, но ты уже свободен. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется энергия начала. Чистая, сильная, живая. Это не случайно. Ты начинаешь заново. Ты можешь столкнуться с моментом, когда поймешь, эта дверь ведет туда, где ты должен быть. Даже если это пугает. Судьба уже движется. Ты можешь заметить, что начинаешь доверять себе, своим чувствам, своим решениям. Лев, обрати внимание, это ключ. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется решимость, сделать шаг, не оглядываясь назад. Это знак. Ты готов перейти. Ты можешь столкнуться с финальным моментом этого дня, когда дверь открывается полностью, и перед тобой новый путь. Ты не готов, но ты входишь. Ты можешь заметить, что все вокруг начинает меняться. Быстро, неожиданно. Это не случайно. Это результат твоего шага. Ты можешь почувствовать, как внутри закрепляется новое состояние. Сильное, свободное, настоящее. Судьба уже движется. Ты можешь столкнуться с последним осознанием. Все двери, которые казались закрытыми, ждали именно тебя. Лев, запомни, 21 апреля– это день, когда судьба открывает перед тобой ту самую дверь, за которой скрывается твоя новая реальность, твоя сила и твоя настоящая жизнь. И именно сейчас ты становишься тем, кто не просто входит в эту дверь, ты становишься тем, кто осмеливается изменить свою судьбу, делая шаг в неизвестность, которая на самом деле всегда была твоим истинным путем, Лев. И прямо сейчас, когда ты уже коснулся этой двери, ты начинаешь понимать, назад пути больше нет. Это ощущение не случайно, оно глубже, чем страх. Это зов. Судьба уже движется. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется тихое «да», без слов, без объяснений. Лев, обрати внимание, это решение уже принято внутри тебя. Ты можешь заметить, как привычные мысли теряют силу, сомнения растворяются, и остается только направление. Это знак.
Ты переходишь границу. Ты можешь столкнуться с моментом, когда мир словно замедляется, чтобы ты увидел главное и сделал выбор осознанно. Ты не готов, но ты уже выбираешь. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется энергия принятия, не борьбы, а согласия с тем, что приходит. Это не случайно, ты входишь в поток. Ты можешь заметить, что начинаешь слышать свою интуицию четче. Она ведет тебя, шаг за шагом. Судьба уже движется. Ты можешь столкнуться с неожиданной встречей или словом. И оно станет ключом. Лев, обрати внимание, сейчас все говорит с тобой. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется уверенность. Тихая, но непоколебимая. Это знак. Ты на своем пути. Ты можешь заметить, что начинаешь отпускать контроль. И именно в этом находишь силу. Ты не готов, но ты уже доверяешь. Ты можешь почувствовать, как внутри открывается пространство. Новое, чистое, готовое к переменам. Это не случайно. Ты освободил место для будущего. Ты можешь столкнуться с моментом, когда поймешь, все складывается лучше, чем ты ожидал, даже если сначала это было неочевидно. Судьба уже движется. Ты можешь заметить, что начинаешь действовать легче, без напряжения, но с результатом. Лев, обрати внимание. Это энергия правильного пути. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется вдохновение. Сильное, живое. Оно толкает тебя вперед. Это знак. Ты раскрываешься. Ты можешь столкнуться с неожиданным подтверждением своей ценности. Кто-то увидит тебя, и это изменит многое. Ты не готов, но ты принимаешь это. Ты можешь заметить, что начинаешь жить глубже, чувствовать сильнее, действовать смелее. Это не случайно. Ты стал другим. Ты можешь почувствовать, как внутри закрепляется новое состояние. Свободы, силы, осознанности. Судьба уже движется. Ты можешь столкнуться с финальным пониманием. Эта дверь была не испытанием, а подарком. Лев, обрати внимание, ты прошел через нее. Ты можешь заметить, что начинаешь идти вперед без страха, с уверенностью, с внутренним светом. Это знак. Ты принял свою судьбу. Лев, запомни, 21 апреля– это день, когда ты не просто открываешь дверь в новую реальность, а становишься тем, кто способен пройти через любые изменения с уверенностью и силой, потому что ты, наконец, доверяешь себе и своему пути, и именно сейчас ты становишься тем, кто не ждет, когда жизнь изменится. Ты становишься тем, кто сам открывает двери и ведет себя к судьбе, которая всегда принадлежала тебе, Лев. И прямо сейчас, когда ты уже сделал шаг за эту дверь, ты начинаешь чувствовать, пространство вокруг тебя изменилось. Оно стало шире, тише, но сильнее. Это не случайно. Ты можешь заметить, как исчезает прежнее напряжение. То, что раньше держало тебя, больше не имеет власти. Судьба уже движется. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется ощущение нового начала. Не громкого, но настоящего. Лев, обрати внимание, ты уже внутри перемен. Ты можешь столкнуться с моментом, когда поймешь, ты больше не тот, кем был вчера. И это освобождает. Это знак. Ты переродился внутри. Ты можешь заметить, что начинаешь иначе смотреть на привычные вещи. Люди, ситуации, даже свои цели. Это не случайно. Твое восприятие изменилось. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется ясное понимание. Ты больше не будешь возвращаться назад, даже если путь вперед неизвестен. Ты не готов, но ты уже выбрал. Ты можешь столкнуться с неожиданной легкостью в решениях. То, что раньше казалось сложным, становится очевидным. Судьба уже движется. Ты можешь заметить, что начинаешь действовать быстрее, но без суеты. И это дает результат. Лев, обрати внимание. Это точность. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется внутренняя опора. Не на людей, не на обстоятельства, а на себя. Это знак. Ты стал устойчивым. Ты можешь столкнуться с моментом, когда поймешь, тебе больше не нужно ждать идеальных условий. Ты создаешь их сам. Это не случайно.
Ты стал источником. Ты можешь заметить, что начинаешь притягивать новые возможности. Не случайно, а закономерно. Судьба уже движется. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется энергия расширения. Ты готов к большему, и это чувствуется. Лев, обрати внимание, это твой рост. Ты можешь столкнуться с неожиданным шансом проявить себя, и ты используешь его без колебаний. Это знак. Ты доверяешь себе. Ты можешь заметить, что начинаешь жить смелее, глубже, настоящим. Это не случайно. Ты принял свою силу. Ты можешь почувствовать, как внутри закрепляется новое состояние свободы, уверенности, ясности. Судьба уже движется. Ты можешь столкнуться с финальным осознанием. Эта дверь была только началом, и впереди больше. Лев, обрати внимание, ты открыл поток. Ты можешь заметить, что начинаешь идти вперед, без страха, с интересом, с доверием. Это знак. Ты в правильном месте. Ты не готов, но ты уже здесь. Лев, запомни, 21 апреля– это день, когда ты окончательно переходишь в реальность, где каждая открытая дверь ведет к еще большим возможностям, где твоя энергия становится магнитом для событий, а твоя смелость– ключом к новым уровням жизни. И именно сейчас ты становишься тем, кто не просто проходит через перемены, ты становишься тем, кто открывает новые миры внутри себя и вокруг, создавая судьбу, которая становится все ярче с каждым твоим шагом, Лев. И прямо сейчас, когда ты уже сделал шаг за эту дверь, ты начинаешь чувствовать, пространство вокруг тебя изменилось. Оно стало шире, тише, но сильнее. Это не случайно. Ты можешь заметить, как исчезает прежнее напряжение. То, что раньше держало тебя, больше не имеет власти. Судьба уже движется. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется ощущение нового начала, не громкого, но настоящего. Лев, обрати внимание, ты уже внутри перемен. Ты можешь столкнуться с моментом, когда поймешь, ты больше не тот, кем был вчера. И это освобождает. Это знак. Ты переродился внутри. Ты можешь заметить, что начинаешь иначе смотреть на привычные вещи. Люди, ситуации, даже свои цели. Это не случайно. Твое восприятие изменилось. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется ясное понимание. Ты больше не будешь возвращаться назад, даже если путь вперед неизвестен. Ты не готов, но ты уже выбрал. Ты можешь столкнуться с неожиданной легкостью в решениях. То, что раньше казалось сложным, становится очевидным. Судьба уже движется. Ты можешь заметить, что начинаешь действовать быстрее, но без суеты, и это дает результат. Лев, обрати внимание, это точность. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется внутренняя опора. Не на людей, не на обстоятельства, а на себя. Это знак. Ты стал устойчивым. Ты можешь столкнуться с моментом, когда поймешь, тебе больше не нужно ждать идеальных условий. Ты создаешь их сам. Это не случайно. Ты стал источником. Ты можешь заметить, что начинаешь притягивать новые возможности. Не случайно, а закономерно. Судьба уже движется. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется энергия расширения. Ты готов к большему. И это чувствуется. Лев, обрати внимание, это твой рост. Ты можешь столкнуться с неожиданным шансом проявить себя, и ты используешь его без колебаний. Это знак, ты доверяешь себе. Ты можешь заметить, что начинаешь жить смелее, глубже, настоящим. Это не случайно. Ты принял свою силу. Ты можешь почувствовать, как внутри закрепляется новое состояние свободы, уверенности, ясности. Судьба уже движется. Ты можешь столкнуться с финальным осознанием. Эта дверь была только началом, и впереди больше. Лев, обрати внимание, ты открыл поток. Ты можешь заметить, что начинаешь идти вперед без страха, с интересом, с доверием. Это знак. Ты в правильном месте. Ты не готов, но ты уже здесь. Лев, запомни, 21 апреля– это день, когда ты окончательно переходишь в реальность, где каждая открытая дверь ведет к еще большим возможностям, где твоя энергия становится магнитом для событий,
а твоя смелость– ключом к новым уровням жизни. И именно сейчас ты становишься тем, кто не просто проходит через перемены, ты становишься тем, кто открывает новые миры внутри себя и вокруг, создавая судьбу, которая становится все ярче с каждым твоим шагом, Лев. И прямо сейчас, когда ты уже прошел дальше, чем планировал, внутри открывается еще один уровень тишины. Она не пугает, она направляет. Это не случайно. Ты можешь почувствовать, как исчезает необходимость оглядываться. Прошлое больше не зовет тебя. Оно отпустило. Судьба уже движется. Ты можешь заметить, как твои реакции меняются. Ты не спешишь отвечать, ты выбираешь. Лев, обрати внимание, это контроль нового уровня. Ты можешь столкнуться с моментом, когда поймешь, тебе больше не нужно объяснять себя, ты просто действуешь. Это знак. Ты стал увереннее в своей правде. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется энергия внутреннего согласия. Ты не споришь с собой, ты принимаешь, ты не готов, но ты уже целостен. Ты можешь заметить, что начинаешь видеть результат заранее, как будто ты знаешь, к чему все приведет. И это дает спокойствие. Это не случайно. Ты читаешь линии судьбы. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется глубокая устойчивость, та, которую невозможно поколебать. Судьба уже движется. Ты можешь столкнуться с неожиданной ясностью в важном вопросе. Ответ приходит мгновенно, без сомнений. Лев, обрати внимание, это твоя интуиция на новом уровне. Ты можешь заметить, что начинаешь действовать из тишины, не из импульса, а из понимания. Это знак. Ты стал точным. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется чувство внутреннего дома. Где бы ты ни был, ты уже на месте. Ты не готов, но ты уже прибыл. Ты можешь столкнуться с моментом, когда поймешь, все, что ты искал, уже есть внутри тебя. Это не случайно. Ты завершил поиск. Ты можешь заметить, что начинаешь жить проще, но глубже, без лишнего. Судьба уже движется. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется финальная ясность. Чистая, сильная, настоящая. Лев, обрати внимание, это твоя истина. Ты можешь столкнуться с последним внутренним откликом. Ты больше не боишься неизвестности, потому что ты знаешь себя. Это знак. Ты свободен. Ты можешь заметить, что начинаешь двигаться вперед легко, без напряжения, но с направлением. Это не случайно. Ты в потоке. Ты можешь почувствовать, как внутри закрепляется состояние силы. Не временной, а постоянной. Судьба уже движется. Ты можешь столкнуться с финальным осознанием. Ты больше не открываешь двери. Ты становишься дверью. Лев, обрати внимание. Через тебя проходят возможности. Ты не готов, но ты уже стал этим. Лев, запомни. 21 апреля. Это день, когда ты окончательно переходишь в состояние, где твоя энергия становится проводником для перемен, где каждая возможность приходит через тебя, а каждая дверь открывается потому, что ты присутствуешь в этом моменте полностью. И именно сейчас ты становишься тем, кто не просто живет свою судьбу, ты становишься пространством, в котором она создается, усиливается и раскрывается с каждой новой секундой. Лев, 21 апреля. Судьба открывает двери. Ты готов? Лев. И прямо сейчас, когда все уже кажется завершенным, ты начинаешь чувствовать, это только начало настоящего уровня. Того, где нет шума, где есть только ты. Это не случайно. Ты можешь заметить, как исчезает желание сравнивать себя с другими. Ты больше не смотришь по сторонам, ты смотришь внутрь. Судьба уже движется. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется глубокое принятие своих решений, своего пути. Лев, обрати внимание, это твоя точка силы. Ты можешь столкнуться с моментом, когда поймешь, тебе больше не нужно быть кем-то другим. Ты уже тот, кто нужен. Это знак. Ты вернулся к себе. Ты можешь заметить, что начинаешь действовать из состояния покоя, не из импульса, а из ясности. Это не случайно. Ты стал точным в выборе. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется ощущение устойчивого потока, без резких скачков, но с постоянным движением вперед. Судьба уже движется.
Ты можешь столкнуться с неожиданной простотой в сложных вопросах. Решения приходят легко. И ты им доверяешь. Лев, обрати внимание, это зрелость. Ты можешь заметить, что начинаешь видеть людей глубже, понимать их без слов. И это меняет взаимодействие. Это знак. Ты усилил свою чувствительность. Ты можешь почувствовать, как внутри появляется энергия внутреннего баланса. Ты не раскачиваешься,